получился вот такой вот короб. Мы сделали под фальш-камин до потолка. Я его уже обклеил, отшпаклевал полностью весь его. Вот такой у нас получился. Такая коробушка. В дальнейшем буду показывать ролики, как будем клеить стоечки здесь, саму полочку под камин. Так что, ребят, смотрим. В дальнейшем ролики тоже буду скидывать.